Мы в Ницце, одном из самых завораживающих, богатых, элегантных и популярных среди русских городов Лазурного берега. Об этом месте складывают легенды, здесь снимают фильмы. Но последние 5 лет во французских новостях Ницца звучит совсем по другим поводам. За 5 лет в городе произошло 3 теракта. Один здесь, на английской набережной. Еще одно нападение произошло в соборе Нотр-Дам, недалеко отсюда. За 5 лет почти 90 погибших. Для такого сравнительно небольшого города, как Ницца, это огромная цифра. Но сегодня мы будем говорить не про сами атаки. Вы и так про них практически все знаете. А поговорим про коллективную травму, с которой живет город. Кого сами жители Ниццы винят в произошедшем? Что, по их мнению, нужно делать? Это спецвыпуск. Pour nous, très sincèrement, c'est totalement incompréhensible. C'est totalement incompréhensible. Pourquoi? Parce que, d'une part, depuis 2000 ans, je dirais, les gens, lorsqu'ils se sentaient en danger, venaient s'abriter dans les églises. Donc, voir qu'aujourd'hui, on vient tuer dans les églises, c'est quand même un choc. C'est incompréhensible aussi parce que le terroriste est allé prier avant de venir ici. Donc voilà, donc on ne comprend pas, on n'a pas de réponse, on a plus d'interrogations que de réponses là-dessus, quoi. 29 октября, Ницца, на часах 8:30. В городе на Средиземноморье солнечное и безмятежное утро. Молодой парень из Туниса входит в церковь Нотр-Дам в самом центре города. Спустя полчаса к провинциальной базилике приковано внимание всего мира. Les gens ont été surpris que ça se passe dans une église. Ça, on n'attendait pas ça. Je suis rentrée maintenant, la première fois. Après, ça fait combien que c'est arrivé? Oui, c'est à peu près 3 semaines. J'ai mis 3 semaines pour retourner à l'église. Mettre des bougies, porter des fleurs. Ça a été beaucoup fleuri, beaucoup... С нападения в Ницце прошел месяц, но вопросов все еще больше, чем ответов. Сам ход событий известен почти поминутно. Подозреваемый 21-летний Браим из Туниса нелегально попал на территорию Евросоюза в конце сентября по морю через итальянский остров Лампедуза. Оттуда он отправился в континентальную Италию, потом в Ниццу. 29 октября в 6:47 утра он попадает в кадр камеры наблюдения на вокзале Ниццы. Вот тут. Затем он, по некоторым данным, идет в мечеть. Она сразу за станцией, всего в нескольких сотнях метров. Но прихожане говорили СМИ, что его в зале молитв не видели. В 8:13 Браим выходит из зала, переодевается и идет в собор. До него 400 метров, но занимает эта прогулка 15 минут. C'est bien sûr une journée très éprouvante. Une journée qui restera à tout jamais dans nos mémoires, comme une souffrance, comme une cicatrice, comme une blessure. Nous avons bien sûr tout suivi d'heure en heure, accompagné les familles, sécuriser le périmètre, prévenir évidemment les proches. Et donc ça restera évidemment comme un souvenir douloureux. В 8:29 Браим входит в церковь, а через полчаса совершает тройное убийство. Полиция быстро нейтрализует его из огнестрельного оружия. Прозвучало 15 выстрелов. Подозреваемый в тяжелом состоянии, но выжил. В рюкзаке у него 2 телефона, 2 ножа и Коран. И это, в принципе, почти все, что мы знаем о нападении. Дальше остались только вопросы. Journée du 29, si vous voulez, moi je trouve que j'étais pas sur place ce matin-là. J'étais en rendez-vous médical. J'ai appris quasi immédiatement ce qui s'était passé par évidemment le téléphone qui a très vite sonné. Donc j'ai pris contact immédiatement avec le curé, avec le père Parmentier. On a très vite compris que parmi les victimes il y avait Vincent, notre sacristain. Voilà, donc moi je me suis mis à sa disposition et puis ensuite, vous savez, ça passe très très vite. Enfin personnellement, j'ai rien fait de très spécial, j'ai simplement répondu aux sollicitations qu'il y avait. Voilà, donc une journée triste, mais assez semblable par certains côtés à d'autres journées, quoi. Oui, j'aurais pu être là, oui.
savez, c'est la vie de chacun, c'est comme ça, quoi. On est là, on n'est pas là. Тогда 29 октября Франция буквально замирает в напряжении. СМИ мгновенно начинают говорить уже не о теракте, а о возможных терактах. Рано утром в тот же день неизвестный нападает на охранника французского консульства в Джеде. В Авиньоне через несколько часов после событий в Ницце мужчина с ножом пытается накинуться на полицейских. В Лионе правоохранители тоже задерживают мужчину с ножом. Страна в день до нового локдауна из-за коронавируса готовится к худшему. Начинают ходить слухи. В итоге информация о других терактах оказывается ложной, но страх остался вполне реальным. On espère que ça ne se reproduise pas, mais bon, on se doutait que ça allait se reproduire, mais pas à Nice, dans ces conditions-là. Дидье Матра впервые приехал в Ниццу в июле 2016 года. Во время теракта 14 июля, на день взятия Бастилии, он уже уходил с набережной. Когда грузовик въехал в толпу, он был примерно в 20-30 метрах от нее. Его тесть, как еще 85 человек, остались на набережной и не выжили. Et ce qu'il y a, c'est qu'on n'est toujours pas sorti du 14 juillet 2016. On est encore dedans. Enfin, parce qu'il n'y a pas eu de procès encore, donc nous on est toujours dans l'action par rapport à ce qui s'est passé. On a toujours des pensées. Alors apprendre qu'il y a encore un attentat dans cette ville, ça serait frustrant, je pense. В Ницце нападение на Нотр-Дам по понятным причинам восприняли очень остро. 14 июля на английской набережной друзья, родственники, знакомые знакомых были почти у каждого. И вот снова это чувство опасности, когда просто неловко выходить на улицу. Je pense que c'est comme dans tout, il y a des gens qui ont peur, effectivement. Il y a des gens qui n'ont pas peur, il y a des gens qui se disent ça aurait pu être moi et ça les angoisse. Il y a aussi tous les proches, évidemment, des victimes. Qui sont eux, évidemment, non seulement extrêmement touchés, on le comprend bien, mais je dirais un peu traumatisés quoi, par ce qui s'est passé. Voilà, donc moi je ne parlerai pas de peur collective, si vous voulez. Je pense qu'il y a beaucoup de peine, beaucoup de solidarité, beaucoup d'incompréhension aussi, je le disais tout à l'heure. Bon, maintenant, dire que les Niçois ont peur et qu'ils se terrent chez eux pour pas... Non, je pense que non. Malheureusement, vous savez, effectivement, vous le rappeliez, les événements du 14 juillet étaient d'une ampleur bien supérieure à ce qui s'est passé. Voilà, donc je pense qu'il faut apprendre à vivre avec. Je pense que la plus grande victoire des terroristes, ce serait justement qu'on ait peur. Par définition, si on veut résister, il ne faut pas avoir peur. Alors après, c'est pas facile. Mais vous-même, est-ce que non, je n'ai pas peur. Donc ça vous... Non. Bah, vous savez, la vie est ce qu'elle est. Elle est brève. On mourra tous un jour. On n'est pas pressé. Mais voilà, on sait bien que ça peut arriver. Nous avions déjà eu le choc du 14 juillet lorsqu'il s'est passé le grand événement sur l'avenue, sur la promenade des Anglais, où il y a eu beaucoup de morts. Ça a été déjà un grand choc. Et puis, ce qui s'est passé dernièrement ici, c'est éprouvant, c'est choquant. C'est trop, comme on dit, trop c'est trop, oui. On s'attend toujours à quelque chose maintenant, mais on est quand même... on a la police, on a l'armée qui circule. C'est compliqué à vivre encore. Et quand vous avez des événements qui reviennent, à chaque fois, vous y repensez automatiquement. Il y a des séquelles psychologiques extrêmement importantes pour les Niçoises et les Niçois. Il y en a eu au 14 juillet 2016. Et chaque attentat est une cicatrice de plus, c'est une douleur de plus. Nous avons mis en place beaucoup de moyens pour accompagner psychologiquement tous ceux qui en ressentent le besoin. Bien sûr, les familles de victimes elles-mêmes, ça va sans dire, mais aussi les policiers municipaux qui sont intervenus, qui avaient besoin aussi d'être accompagnés face à un événement aussi barbare, aussi tragique, aussi dur. Когда первый шок прошел, жители Ниццы, да и все французы начали просить ответы на вопросы. Ведь за несколько недель до этого произошло зверское нападение на Самуэля Пати, школьного учителя в парижском пригороде, тоже с ножом.
Как власти смогли допустить еще одну похожую атаку, когда на международной арене в адрес Франции звучали едва ли не угрозы? Как Браим попал во Францию? Почему его не остановили на границе, хотя документов у него не было? Почему его не задержали как нелегала еще в Италии? Были ли у него сообщники или он действовал один? Где гарантии, что такого больше не повторится? В общем, вопросов снова оказалось больше, чем ответов. А самого Браима так и не удалось допросить. По данным СМИ, он впал в кому, а его тест на ковид оказался положительным. И ответы на два главных вопроса, кто виноват и что делать, политики нашли почти сразу. Nice, aujourd'hui, est en train de payer un tribut beaucoup trop lourd en étant une fois de plus victime de l'islamo-fascisme. Triste, c'est pas le mot. Plus que triste, je sais pas ce que ça peut être. Désespoir, dégoût, bon. Colère aussi. Colère pour le geste. Oui, on se sent victimisé surtout par les annonces que fait le président, par les annonces que font le gouvernement. Parce que c'est eux qui provoquent l'amalgame maintenant. C'est même plus la population, donc ça part de la tête de l'État. В центре внимания властей, как обычно, мусульмане и мигранты. Мэр Ниццы Кристиан Эстрази призвал приостановить действие Шенгенского соглашения и возобновить контроль на границах внутри Евросоюза. И, конечно, сказал, в случае совершения преступления право на политическое убежище нужно лишать, а заявление на предоставление убежища и вовсе должны рассматривать в консульстве на территории страны. Меня не может обидеть того, что они скажут, что мигранты плохие, потому что, моего имени не было названо. То, что они будут какие-то проблемы создавать, это их государство, мне просто придется с этим как-то жить. Даже если я обижусь, что я сделаю? Что мне остается делать? Единственное, что мне остается делать, это анализировать ситуацию, примерно предполагать, что будет. Я предполагаю, что будет ужесточение мер рассмотрения дела об убежище, будут приняты меры по борьбе с экстремальным исламизмом, и они не будут эффективными. Вячеслав Завгородний уехал из Самары в Ниццу несколько лет назад. Он оказался под угрозой уголовного дела, как говорит сам, из-за своей политической деятельности. Решение об отъезде Вячеслав принял почти мгновенно и взял билет в один конец. В Ницце он быстро оказался бездомным. Жилье ему Франция не предоставила, поддержки тоже, остались одни бюрократические барьеры. Свое состояние в палатке на пляже сам Вячеслав описывает едва ли не как отчаяние, а положительного ответа на свое прошение об убежище пришлось ждать 1,5 года. Франция не предоставляет нормальной процедуры интеграции после получения убежища. То есть 4 дня они просто объясняют, как у них все работает, и все. По-хорошему должны прикреплять какого-нибудь человека, который будет помогать первый какой-то год интегрироваться, но такого не происходит. По закону должно быть вообще по-другому. По закону должно быть так, что когда мы приезжаем сюда, нас должны расселять в специальные, так сказать, учреждения. Учреждений специальных нет. Вот. Должны предоставлять какое-то жилье. Жилья нет. Вот. Человек сам по себе абсолютно, и никто им не занимается. Он просто брошен. При этом создают бюрократические барьеры для того, чтобы человек интегрировался. Человек не имеет права устроиться на работу, пока рассматривают дело. Понимаете, они как бы бросают человека и не дают возможности ему даже сопротивляться этому брошенству. Его как бы оставляют наедине с самим собой и говорят, работать ты не имеешь права. А будешь работать, мы тебя арестуем и депортируем. И вот тебе 400 евро на то, чтобы ты жил во Франции, где СМИК 1200 евро. То есть совсем недостаточно для того, чтобы снять ни жилье, Нет. Именно из-за этого люди... А легально и не снимешь, потому что если нету контракта, не снимешь и жилье. Получается такая ситуация. Официально не имеешь права устроиться на работу, официально не имеешь права зарегистрировать банковский счет, официально не имеешь права на аренду жилья. То есть ты как бы легально находишься, но официально не имеешь права ни на что, пока рассматривается твое дело. То есть ты должен просто лежать на улице и ждать решения. Год, 2, 3, 4. Подавляющее большинство мигрантов не совершает преступлений, и стигматизировать эту часть населения из-за того, что один из них совершил преступление, очень опасно. Это слова не мои, а комиссара ООН по правам беженцев в 2018 году, когда Филиппо Гранди заявил, что тему беженцев и мигрантов часто используют политики в своих интересах. А делать это очень просто, особенно когда в результате терактов проливается кровь. Nous sommes dans une guerre contre les terroristes. Soit nous faisons en sorte d'avoir les moyens et les lois de la guerre pour pouvoir gagner cette guerre et revenir ensuite à un état du droit normal,
Soit nous ne le faisons pas, et nos enfants vont être obligés de le faire. Oui, je pense que la migration, il y a aussi pour pas mal de choses, parce qu'on a remarqué que déjà en 2015, à Paris, il y avait des migrants qui venaient d'arriver en France, qui ont commis ces attentats. Et derrière, ça n'a pas suivi. 8 mois après, il y a eu Nice. Et là, 5 ans après, il y a encore Nice. Et comme je vous l'ai indiqué, le terrorisme s'infiltre partout. Il s'infiltre dans les services publics, il s'infiltre dans les administrations, il s'infiltre dans les clubs sportifs, il s'infiltre aussi parmi les migrants. Quand je vous dis ça, ça ne veut pas dire que tous les migrants sont des terroristes, mais ça veut dire qu'ils utilisent évidemment tous les moyens à leur disposition pour pouvoir tuer. Et donc ça nécessite de regarder tous ces sujets un à un et de prendre toutes les dispositions que nous pouvons prendre pour nous protéger. Et ça n'est pas parce que dans telle situation ou dans tel attentat, il ne s'agissait pas d'un demandeur d'asile, ou il ne s'agissait pas d'un immigré, ou il ne s'agissait pas d'un fonctionnaire, ou il ne s'agissait pas d'un fichier S, qu'on ne doit pas agir sur chacun de ces pans pour essayer de gagner cette guerre. Однозначного ответа на вечный вопрос, что делать в Европе, как и в России и в других странах, политики до сих пор не нашли. Одни выступают за запрет на миграцию, ограничение прав на убежище, другие за борьбу с какими-то отдельными религиозными течениями, даже более качественную интеграцию мигрантов предлагают. Кстати, один из депутатов даже призвал создать французский Гуантанамо для самых опасных террористов. Но меня в теракте в Ницце удивило следующее. Ведь город на Лазурке, так его называют некоторые русские мигранты, уже подвергался атаке в 2016 году. Неужели никто не предложил решение, какое-то особое решение для Франции, для этого города, которое было бы эффективным? А вот, оказывается, предложили. Посмотрите, вот за моей спиной камера видеонаблюдения, вот там, чуть дальше еще одна, вот там. В Ницце 3300 камер видеонаблюдения. В специальном центре, который следит за этими камерами, работает около 100 человек. Много это или мало? В Париже, по данным СМИ, 1400 камер. Причем большая их часть помогает полиции следить за нарушениями ПДД и выписывать штрафы. В Москве, по данным 2019 года, более 170 тысяч камер. Хотя, конечно, такой же разницы в населении между Москвой и Парижем нет. Но главное, как говорится, не количество, а качество. В Ницце камеры, по задумке мэра Эстрази, должны быть не простыми, а с технологией распознавания лиц, искусственным интеллектом. За это власти города борются давно, однако сталкиваются с властями уже национальными. По закону эта технология не может быть использована во Франции. Слишком много вопросов к защите личной жизни. Кстати, в Москве эта технология уже действует и даже позволяет штрафовать людей за нарушение правил карантина. Ницца тоже во многом вдохновляется столицей России. О любви Эстрази к Москве читайте в нашем подробном материале по ссылке в описании. Но на самом деле к технологии распознавания лиц достаточно много вопросов, даже помимо приватности и права на личную жизнь. Подозреваемый в нападении в Ницце, к примеру, в списках экстремистов не значился. Убийство Самуэля Пати, это в пригороде Парижа, тоже распознавание лиц не помогло предотвратить. Нелегальными мигрантами власти Франции часто не понимают, что делать. Для их высылки не хватает людей и полицейских, для содержания под стражей часто нет оснований. Поэтому назвать камеры панацеей не получается, как бы за это не ратовали правые политики. Vous savez, un sacristain, c'est un personnage central dans la vie matérielle, la vie de tous les jours d'une église. Et donc, voilà, on essaie de suppléer à ce manque. C'est une anecdote, mais on a mis beaucoup de temps, par exemple, à retrouver toutes les clés, savoir exactement à quelle serrure ça correspondait. Voilà, des choses bêtes comme ça, mais qui font que petit à petit, on remet les choses en place, quoi, si on peut dire ça comme ça. Pour l'instant, j'ai toujours les images. J'ai toujours des images de ce qui s'est passé. Des victimes, du camion, des gens qui courent. C'est des images qu'on aura toujours. Je pense qu'on aura encore beaucoup. Dans plusieurs années, on les aura encore. Moi, je ne ressens ni haine ni colère. Beaucoup d'incompréhension, beaucoup de tristesse. Mais alors après, le reste, si vous voulez, j'allais dire, ça dépend pas de moi, quoi. Moi, j'aurais plutôt tendance à lui demander
pourquoi il s'est abaissé à faire des actes. Parce que si vous voulez, il y a déjà le meurtre en lui-même, et puis il y a le mode opératoire qui est absolument d'une brutalité, d'une sauvagerie totale. Voilà. Donc la vraie question, c'est comment peut-on en arriver là? Comment avez-vous pu en arriver là? Voilà, c'est tout. Après. Забудет ли Ницца в ближайшее время теракт 14 июля и 29 октября? Нет, не думаю, здесь жертв атак будут помнить еще очень долго. Смогут ли горожане избавиться от того страха, который на них навели эти нападения? Тоже, скорее всего, нет. По крайней мере, не в ближайшее время. Слишком у многих перед глазами еще стоят эти картинки из новостных выпусков. Но главное, о чем нам говорили все, с кем мы общались во время подготовки этого выпуска, следующее. Для того, чтобы похожее во Франции больше не происходило, необходимо что-то менять, необходимо вводить какие-то новые меры. Но какими именно должны быть эти меры, здесь мнения расходятся. А политики для того, чтобы бороться с терроризмом, могут ввести практически любые ограничения. Коллективным страхом здесь воспользоваться очень и очень просто. И вот здесь нужно быть, конечно, аккуратным, потому что на самом деле за некоторыми ограничительными мерами могут стоять совсем другие мотивы. Какие именно, я думаю, на этот вопрос вы можете ответить самостоятельно. Это был специальный выпуск русской службы РФИ. Подписывайтесь, ставьте лайки, берегите себя. Увидимся.